Смотрите, что это такое? Пленка закрыта. Заклеили. Заклеили пленку. Здравствуйте, Украина, город Крывырох. Жопневый суд. Мусора приехали на разбитом автомобиле. Вы видели, крыло отваливается. Задний стоп-сигнал повороты заклеено пленкой и скотчем. Они не дездатные. Сейчас я скажу почему. Некоторые возмущаются, почему мусора не идут воевать. Я сейчас вас подправлю. Почему? Значит, статья 24. Додаткове полноважения полиции. Часть 2. Не путайте. Это есть изменения в законе. Как они должны туда идти? А вот как. Під час дії военного стану полиса особливого призначення. Вы чуете? Особливого призначення в ході відсічі збройної агресії проти України за рішенням військового командування, погодженим з керівником поліції або ним особою можуть брати участь, можуть брати в обороні України відповідно до закону України про оборону України шляхом безпосереднього ведення бойових дій. Ви поняли, що це таке? Так от всі гражданські люди цивільні, які воюють, там сел, хлопці, з міст, заводів, шахт, трактористи, комбайнери, це все призначенці ви, спеціального призначення ви, ви поняли? Чому так? А почему вони не йдуть? мусора воевать. Знаете почему? Господа, подметьте, пожалуйста, кто у них министр. Сам же ж военный. Поняли почему? Военные идут воевать. Менты не идут. Теперь вы поняли? дела. И, пожалуйста, внимательно читайте закон о мобилизации. Кто туда и де. А потом будете рассказывать, вот там, что там только пишут. И в ютубах, и в фейсбуках, инстаграмах. Что вы только там не пишете. Вы вообще читать, блядь можете, чи нет. Ну, слов уже нету, а? Или вы на этом зарабатываете деньги? Так вы так и скажите. Вы же подвините, что адвокаты там морозят. Если что, обращайтесь к нам. Адвокаты. Не правозахисники. Я еще раз повторяю. Что вот новый закон такой, такой, такой. Ну, если что, до нас обращайтесь. Да не надо никому обращаться. Вы сами правильно читайте и понимайте. Это запасники идут. Там написано в законе о мобилизации. Запасники. Вы почули, которые пришли в запас? Вниматочно читайте, иначе я уже злиться начинаю. А вам хорошего настроения и прекращайте уже воевать, потому что вы воюете уже со своим народом внутри. Той не дочитал, той что-то не досказал, что то еще что-то. Не можете читать, не можете мыслить. Значит, есть правозащитники. С ними пообщайтесь, и они вам все донесут правильно. Потому что адвокат берет бабки и заводит вас всех судьями, прокурорами, ментами в заблуждение. Вы почули? Не фантазируйте разную херню. Всем удачи. И смотрите, пожалуйста, как военкоматы себе ведут. То есть ТЦКшники. Я там был. Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизит в описании под видео.